Всем привет, с вами Лапки в саду. Сегодня 18 марта 2025 года. И вновь зима стучит в окно, и стало все белым-бело. Мои подснежники радовали меня каждое утро, а также радовались мои муравьи подснежникам. Вот такая погода у нас сегодня. Небо все заволокло, снежок идет, Чарли бегает, гулять вышел. Все, друзья, показала вам нашу погоду. На этом я прощаюсь с вами. Всем пока-пока. До новых встреч. Еще увидимся.